тоже... Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Максим. И я начинаю играть в такую игрушку под названием, как ее, не помню. Big Hunter, точно. Ну вот, так, я сейчас надо птицу убить. То если честно, это мое первое видео. Так что поставьте, пожалуйста, лайк. Не забывайте подписываться на канал. Канал, если кто не знает, канал называется Макс Кровожадный. Тихо, птица, не надо. Так, ох ты, что ты? Да блин, убила. Блин, почему? Так, что ж мне взять? И напишите мне в комментариях, что ж мне лучше взять. Мне сейчас, если что, мало зарядки тут. Так, давайте копья возьмем. И копья сразу. У меня еще есть те, которые я люблю, тоже каналы. Это Funny Games TV, Funny Family Games TV. No, is fuck. Птица. Ладно, возьму топор дерзкий. Дерзкое топорище. Так. Тихо, тихо, птица. Дай нацелиться. Ох ты, что, сколько сняло. Ну, блин, 50. Так, птица. Ох, топор упал. Блин. Оп, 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 оп. Губ. Тихо, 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 птичка. Спокойствие. Только спокойствие. Только спокойствие. Спокойствие. Тихо. Вот так вот. Нет. Блин, ладно. Ох. Давайте попробуем ножичек. Такой вот. Тёп. Бич. В бошку. Прям в башку. Ох, прям в задницу. Так, давай сейчас. Вот так вот. Нет. Ох, есть. Да. Ох, ножами сейчас закидаю эту птицу. Птичка. Эту птичку. Ну, если... Так. Я вам, если еще раз говорю, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И фух. Если что, говорите, с каким мне оружием поиграть в следующем видео. Нет, птичка, нет. Тихо, птица, тихо. Ух ты, что? Ух ты, нет. Блин. Ну ладно, всем пока. С вами был Максим Кровожадный.